Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале 100 Веста Санкт-Петербург. Сегодня на данном автомобиле Lada Vesta мы заменим правую переднюю трапецию стеклоподъемника двери, потому что на пробеге 60 тысяч по какой-то причине она вышла из строя. То есть стекло вниз опускается нормально, но вот при поднятии стекла вверх уже чувствуется, что стеклу тяжело. Мы предварительно провели диагностику, мы сняли карту двери и выяснили, что у нас очень сильно греется моторчик. И, соответственно, было принято решение. Мы заказали полностью в сборе трапецию. Она приехала к нам в сервис на первый верхний переулок 10. И сейчас мы будем ее устанавливать. Сама трапеция, она здесь, соответственно. Ну и, скажем так, не самая простая работа, потому что все это внутрянку надо оттуда вынуть. Сами понимаете, тут надо постараться. Касаемо симптомов. Значит, где-то примерно в конце лета я обратил внимание, что со стеклоподъемником какая-то творится ерунда непонятная. Опускается нормально, поднимается тяжело. Сначала значения не придал этому всему. Вот по факту, видите, в какой-то момент моторчик приказал долго жить. К сожалению, невозможно приобрести трапецию в раздельном состоянии, имеется в виду моторчик отдельно. Продается это все именно вот в таком виде. У тебя есть вибры немножко? Да. Там спросим кого-нибудь. Может, просто вибру вырежем и приклеим, да? Потому что это уже порнуха. Да, друзья, такой небольшой лайфхак. Вот эти все типа шумоизоляционные моменты. В эту дверь уже просто лазили неоднократно. Мы тут и динамики же ставили, вот, видите, да? Урал стоят. И, соответственно, Леша клеил вибро, когда устанавливал динамики. Да и в целом в эту дверь уже лазили неоднократно, поэтому вся эта типа уплотнитель, он здесь уже приказал долго жить, поэтому сейчас просто вибро сюда приклеим и будет нормально. Держишь? Разобьет, упадет. Там каганая. Специальным инструментом для блокировки окон Алексей сейчас делает все, чтобы стекло сохранить в его первозданном виде. Это какой-то кевларовый материал, да, я так понимаю? Это бумажный скотч. Аляш. Вот так вот она стояла. Где ты трогал моторчик, грелся? В каком месте? Здесь? И она неразборная, то есть вы понимаете. Опять же, к вопросу о моторчике. Нет, вообще физически, наверное, можно найти где-то мотор, но оптимально вариант просто в том плане, что, возможно, устанем и мы, и вы искать просто мотор. Я же правильно говорю, Леш, мы не купим просто мотор? Такого не бывает. Я думаю, что нет, хотя он съемный. Ну да. Но найти, я думаю, будет очень трудно. Это, кстати, Bosch, кому интересно. И мы взяли Bosch, и оригинал у нас бошевский. И пока Алексей занят монтажом всей конструкции обратно, небольшое рекламное объявление от нашей компании. Смотрим. Всем привет, друзья! Вы на канале 100 Веста Санкт-Петербург, и у нас отличные новости для владельцев автомобиля марки Lada, живущих в разных регионах нашей необъятной страны. Вы просили, мы сделали, и теперь у нас появилась доставка по всей России. Теперь у вас есть возможность заказать запчасти и аксессуары для вашего автомобиля и получить их удобным для вас способом. Условия доставки вы можете узнать на нашем сайте, перейдя по ссылке.
Должен заметить, достаточно быстро у Алексея вся эта процедура произошла. О, бодро она едет. Дата вообще там наверх просто. Ее в каких-то моментах, она, короче, застревала у меня на середине. И приходилось, короче, нажимая, ее рукой дотягивать наверх. А тут все, смотри, опа. Опускается быстро. И поднимается также оперативно. Все, друзья, у нас на этом отдельная особая благодарность нашему мастеру-электрику Алексею, который быстро и оперативно, слушайте, управился за полчаса. Ну, если брать в расчет одну дверь. Вот, поэтому, если у вас такая проблема случилась, милости просим, первый верхний переулок 10 или Седова 13.